С 2010 года в Кыргызстане по сегодняшний день прошло, по самым скромным подсчетам, более 1000 митингов и акций протеста. Одним из самых активных участников этих выступлений был лидер партии Элючүн Арстанбек Абдулдаев, который был категорически против нынешней парламентской системы правления. Об этом нам удалось поговорить с ним. Элючүн партиясы 2010 жылдан бери көп активный иштерди жасадык, бийлиги жок эле ошо. С 2010 года после революции наша партия Элючүн активно выступала с 5 требованиями к власти. Первое. Заменить навязанную и чуждую народу Кыргызстана Конституцию 2010 года и систему парламентского правления, так как ни основной закон, ни эта форма правления не отвечают чаяниям народа. Второе. Парламент должен быть распущен, а на их место должны прийти мудрые и честные люди из народа. Сейчас же в парламенте сидят богатые депутаты, которые отстаивают свои шкурные интересы. Третье. Решение государственных планов, как строительство кыргызско-китайской железной дороги, вступление в таможенный союз, должны приниматься с учетом мнения всех граждан страны. Мы уже проходили горький опыт с 2 президентами, когда один продал святые земли Узенгул-Куш, второй – Кыркыра. Четвертое. Устаревшую систему безответственного государственного управления ликвидировать, а старые коррумпированные кадры больше не допускать к работе на государственную службу. Пятое. Решение проблем граждан, пострадавших от микрокредитных организаций, снижение высоких процентных ставок по кредитам, запрет отъема дома вне судебных решений. Такую альтернативу предлагает наша партия. Несколько лет назад мы разработали основной закон, отвечающий менталитету и традициям народа Кыргызстана. Страну должен возглавить президент, который берет на себя функции исполнительной власти. Должность премьер-министра сокращается, и всю ответственность на себя берет глава государства. Так как на сегодняшний день ни президент, ни парламент, ни правительство не несут никакой ответственности перед народом. По административно-территориальному устройству республика будет состоять из 40 районов. В каждом районе будет избираться один депутат из народа, но не по партийной системе. Каждый из них будет представлять в Верховном Совете интересы граждан своего района и нести ответственность за принимаемые решения и законы. Такие представители будут тесно взаимодействовать с президентом и исполнительной властью. Только в этом случае придет процветание и развитие Кыргызстана. Сегодня 120 депутатов проедают деньги налогоплательщиков. Они ничего полезного не делают для своей страны и граждан. Они стали для избирателей врагами. Поэтому сегодня требуется замена старых кадров на новые, молодые, прогрессивные, талантливые лица с незапятнанной репутацией. Само время требует новых людей. Мы поинтересовались у простых граждан, что они думают о работе парламента. Ну, я оцениваю работу депутатов на троечку, так как в погоне вот за портфелем, да, как-то за властью, за местом в кресле идет частая смена власти, и все направлено вот на политическую вот точку, и как бы некому заняться экономикой. Я думаю, что наш парламент не работает как следует. И у нас очень большое количество депутатов. Те деньги, которые уходят на них, мы могли бы использовать с пользой. То есть мы могли бы построить социальные учреждения, детские сады, школы. И то, что они депутаты, они вспоминают перед выборами и в сессиях, да, скажем. А в остальное время они не работают с народом. Им нужно экономику восстанавливать, законы принимать, которые бы благоприятствовали. А они, я не понимаю, чем занимаются. Друг на друга кидаются, что там грызутся, один второго обвиняет, компромат ищет и прочее. Это же не дело. Парламентская система мне нравится, однако многие вопросы она не может решить. По моему мнению, создаваемое коалиционное правительство от партии неэффективно, так как получается зачастую противоречие. И в результате правительство меняется очень часто. Коалиции быстро распадаются, правительство уходит в отставку, не успев даже отчитаться о проделанной работе.
Мое предложение – внести в Конституцию поправку, где коалиционное правительство должно проработать хотя бы год и отчитаться по итогам своей работы. Судя по опросу, большинство респондентов высказало недовольство в адрес депутатов парламента. Поэтому мы обратились за комментариями к отцу-основателю Кыргызской конституции Омурбеку Текебаеву. Мы предложили парламентскую форму правления, приспособленную к реалиям Кыргызстана, для того, чтобы избавиться от семейно-криминального правления, от единоличной диктатуры конкретных людей. Новая политическая система предполагает новую политическую культуру. Как известно, формирование новой культуры – это равносильно формированию нового человека. Для этого требуются годы. Не просто годы, а годы борьбы. И новая культура, так же как и характер человека, формируется в борьбе. Он не может быть формироваться в тиши кабинетов, академических семинарах, лекциях и тому подобное. И система работает, и система работает и оправдывает наши ожидания. Политическая государственная система стала более прозрачной. Появилась конкуренция, хотя сегодня не совсем культурная, не совсем цивилизованная, но тем не менее, что бурлит конкуренция, абсолютно ясно. Система оказалась способной самоочищению. Возможно, самоочищение не идет такими темпами, каким нам хотелось бы, не в такой форме, какой нам хотелось бы, но этот процесс идет. Конкурентная система способна формировать новую элиту. Прошли местные выборы в городах и селах. Во многих местах победили не партия власти, абсолютно новые партии или оппозиционные партии. В малых странах, каким является Кыргызстан, количество депутатов колеблется от 100 до 150. И мы выбрали как бы оптимальное для нас количество. До 90-го года у нас было 350 депутатов. После 90-го года у нас было 105 депутатов. Разница 15 человек. Но я думаю, что аргумент оппонентов о количестве депутатов, он ничтожный. Да, Жогорку Кеңеш тратит огромные средства на свое содержание. Это другое. Я думаю, что парламент должен сократить свои расходы. А эксперт-политолог Дмитрий Орлов высказал свое мнение. Практика последних 3 лет показала, что парламентская система правления хороша там, где есть четкая система сдержек и противовесов. Сейчас же, глядя на ситуацию у нас в стране, про это не скажешь. Дело в том, что парламент наш, избранный по партийным спискам, он объективно не способен защищать интересы избирателей, потому что он защищает интересы своих партий, от которых депутаты прошли в парламент, и кланов, естественно, потому что за каждым депутатом стоят клановые интересы. Знаете, в этом случае мне довольно близко высказывание русского историка, публициста Ивана Солоневича, который в одной из своих работ сказал, что страна, живущая в состоянии военной опасности, не может позволить себе роскоши парламентского управления. Потому что решение в этом случае надо принимать очень быстро, без оглядки на, скажем так, те же самые интересы тех же самых кланов. Потому что сейчас у нас сложилась такая ситуация, при которой чиновники, депутаты, правительство все имеют и ни за что не отвечают. Если этого хотел для Кыргызстана господин Текебаев, то я уже в этом случае я не знаю, как его можно назвать после этого. Потому что мы посмотрим, что есть очень много проблем в Кыргызстане, требующих безотлагательного решения.
А вот президент коалиции за демократию и гражданское общество поделилась своей точкой зрения. Я хочу сказать, что, конечно, есть очень много недовольных, но я бы хотела сказать, что на самом деле мы всегда нуждались в сильном парламенте. Все парламенты, кроме в нашей стране, были кастрированы, скажем, распущены, и все они были почти карманными, все они подчинялись президенту. Вот. А сейчас же это совсем другая ситуация, когда парламент становится наравне с исполнительной ветвью власти. Да? И как бы, конечно, понятно, что люди хотят сразу и всего, да, чтобы вот она оправдалась, но так не бывает. И парламент как сильный институт пока у нас еще не состоялся в силу того, что качество людей, скажем так, да, или репутация людей, которые сидят в нем или пришли туда, она заслуживает, скажем так, лучшего, большего. То есть мы ожидали, что туда придут люди с хорошей репутацией, с хорошими идеями. Да? Это будут люди авторитетные. Но даже, смотрите, уже 2,5 года мы видим, что мы знаем только 20 или 30 из всех депутатов. Остальные, они не показывают себя как лидеры. А парламент, это как институт, он должен быть институтом политического лидерства. И каждый депутат там должен быть лидером. Но, к сожалению, мы пока видим, что все это ушло во фракции, и только лидеры фракции принимают решения. Остальные с ними как бы соглашаются. Вот. И в силу этого, наверное, люди начинают возмущаться. А зачем нам тогда так много людей? 120 человек, да, которых мы должны еще содержать на свои карманы, если мы не видим, кроме этих 5 или там 20-30 депутатов. И это вполне оправданно. И это дает сигнал всем остальным, всем депутатам парламента, что они должны наращивать не финансовый капитал и не финансовые ресурсы, а они должны наращивать свою репутацию и свой авторитет. Готовы ли они, хотят ли это уже другой вопрос. Это надо спросить у них. И вот из-за того, что они не владеют ни репутацией, ни авторитетом, вот в целом все это потом отражается на доверии к парламенту, как институту. Вот. И в этом случае мы говорим, а как же получилось, что все эти люди, не имеющие репутации, которых мы до сих пор не знаем, кто они есть, да, попали в этот институт? А все, наверное, потому что мы все еще голосуем не как граждане, да, за программы партий, а за деньги, за знакомство, за регионализм, за принадлежность к большинству или к меньшинству. Свое особое мнение общественного деятеля Карабека Байбосунова. Парламентское правление у нас не удалось, потому что эксперимент с многопартийным парламентом развалился в самом начале, потому что сюда пришли совершенно случайные люди, которые имели толстые кошельки, но никакого юридического багажа и никакого государственного опыта государственного управления. Многие парламентарии не знают, что такое законотворческая деятельность. Они не понимают, что парламент – это система выработки новых законов для обновляющегося государственного устройства. Второй момент. Нам нужно правление, прямое президентское правление необходимо восстановить, потому что ни смешанное, ни парламентское правление себя не оправдали, как нам показала жизнь. Значит, спрос будет конкретно с президента. Тем более, кыргызы уже 2 революции совершили, и они смогут спросить с любого президента. И вместо коллективной безответственности лучше личная ответственность, персональная ответственность. Тогда мы можем как-то выправить ситуацию в системе госуправления.